На Рабатской стрелке, что на Азовском море, в селе Счастливцево расположен дом отдыха «ЕЛЕНА», который завораживает своей атмосферой, деревянными домиками, качественным обслуживанием, чистыми пляжами и просторными террасами. К вашим услугам отдых в деревянных коттеджах на берегу моря, номера различных классификаций и с люксовым уровнем обслуживания. Номера и коттеджи укомплектованы санузлом, телевизором, холодильником и всеми необходимыми атрибутами для комфортного пребывания. Бесплатная парковка, детская площадка, бассейн, беседки для семейных вечеров и отдыха с друзьями – все для вашего комфорта. Вблизи села Счастливцево расположены уникальные места, где вы сможете оздоровиться на весь год. Приглашаем вас к нам за здоровьем и незабываемым уикендом.